Сегодня будет распаковка, я покажу все, что уже куплено в эту квартиру, вместе с ценами и сравню, сколько они стоили на тот момент, когда я покупала, и сколько они стоят сейчас. Делаю я это для того, чтобы понять, стоило ли вообще закупать все заранее. Первый лот – это духовка. Духовку я купила еще до того, как получила ключи вместе с сварочной поверхностью. Покупала я ее за 18 500 рублей. Еще 2 года назад, в сентябре. Сейчас такая духовка стоит 32 тысячи рублей. Следующие светильники в ванную. Я их купила еще, когда мы только начинали делать ремонт. Это где-то, наверное, в сентябре 2024 года. Вот так. Вообще очень классная поверхность. Будет свисать возле зеркала, подсвечивать. Ну, такой приглушенный свет для атмосферы скорее. Один светильник стоит 934 рубля, а сейчас один светильник стоит 1400 рублей. Следующий лот был куплен очень недавно. Наверное, прошло всего, даже месяца, мне кажется, не прошло. Это телевизор. Ну, в общем, вот такой он. Относительно тоненький. Включить я его пока не могу. Самое интересное – его стоимость. Я его купила за 13 тысяч, а сейчас его можно купить за 17. Пам-пам-пам-пам. Я его купила всего лишь 16 дней назад. Эта люстра у нас пойдет над кухней. У меня не будут там шкафчики. И поэтому нужно было, чтобы она свисала вниз и подсвечивала рабочую зону. Так, вот эту я распаковывать не буду. Это пойдет на потолок. А вот это светодиодная палка, которая будет висеть на вот этих проводках. Купила за 7200 рублей. В январе этого года. Сейчас она стоит 7930 рублей. Следующая люстра у нас будет над столом. Это обычный шарик. Вот такой шарик будет висеть над столом. Стоил он 2809 рублей. А сейчас он стоит 1000 рублей, потому что он остался последний и на распродаже. Мы их перекрашивали вот в этом ролике, можете посмотреть, если еще не видели. И варочная поверхность. На 3 конфорки, что 2 все-таки это мало, а 4 занимает очень большую поверхность. На 4 конфорки выходит где-то в ширину 60, а моя всего 45. И у меня много вещей будет по 45 сантиметров, потому что кухонька маленькая, я рассчитывала на людей, которые будут не очень много готовить, но при этом, чтобы весь комфорт оставался. Стоила она 15 тысяч, а сейчас ее можно купить за 21. Интересненько, интересненько. Все это лежало у папы в гараже. Целый год он страдал, потому что не мог зайти в свой гараж. Сейчас я покажу несколько кадров, как мы оттуда уже забирали всю нашу технику. Как вы едете в машине? Вот так. Еду на холодильнике. Следующий наш лот – это стиральная машинка. Ее мы купили за 24 500. Сейчас такую можно купить за 24 600. Со стиралкой, получается, можно было и повременить. Следующий смеситель мы покупали с Алиэкспресс. Это проверенный смеситель, который мы купили, опять же, в квартиру в Питере. Он тоже черный. В общем, вот такой симпатичный. Стоил он 1200 рублей, но, к сожалению, это последний, и поэтому мы не узнаем, сколько стоил бы он сейчас. Следующий наш лот – это посудомоечная машина. Ее мы, кстати, заказали не так, чтобы давно, и стоила она 20 700, а сейчас ее можно купить за 16 900. Пам-пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам. Это обидно, это очень обидно. Я-то думала, что все будет дороже. Здесь лежит кровать. Я ее разбирать пока не буду, потому что она займет много времени. А сзади вы увидите фанеру, из которой я буду делать изголовье. Если ролик уже вышел, его можно посмотреть здесь. Если нет, подписывайтесь и ждите, когда я это сделаю. Этот каркас кровати я купила точно тогда, когда и телевизор. И стоил он 4 700. Сейчас его можно купить за 5 100. Следующий наш лот
тоже с шариками. Тут есть картинка, я его потому что полностью собрать не смогу. Картинка выглядит вот так. Мы его тоже красили, я сейчас покажу шарики, как выглядят. Они уже меньше. И покупала я их, опять же, в том же январе этого года. Вот этот шарик, он такой симпатичный, будет висеть прямо в центре гостиной. Покупала я его за 6890 рублей. А сейчас он стоит, ну, еще пока мы разницу не выигрываем суммарно. Но пойдемте дальше. Ну и следующий лот крепления для телевизора. Стоил он относительно недорого. Вот такой компактненький. Не знаю, что вам еще показать, но его цена тоже интересная. Стоил он всего лишь 470 рублей, а теперь его можно купить за 570. Даже такая незначительная вещь, которая опять же была куплена 16 дней назад, подорожала на 100 рублей. Следующий лот, который очень нужен, и я жду не дождусь, когда мы наконец-то все подключим, и его можно будет включить, это чайник. Купили мы его за обычный прозрачный чайничек. Мой муж говорит, что это тот инструмент, который позволяет нам копить на новые квартиры. Мы едим дошираки и покупаем следующую квартиру за 1036 рублей, а сейчас он стоит 1144. Ладно, мы переходим к нашему следующему лоту, это холодильник. Его мы купили, по-моему, когда нам отдали ключи. Тогда же моя сестра забрала ключи от кладовки, и я распаковывала его прямо там. Честно сказать, холодильник сомнительный, потому что пока я его распаковывала, я поцарапала его скобами, и теперь у нее оказалась небольшая царапина. Купили мы его за 18 тысяч, а сейчас его можно купить за 61 300. Ладно, пофиг на эту посудомойку, пусть она стоит сейчас дешевле. Хорошо, что куплен холодильник. Я расскажу очень интересную историю, которая была связана с моей сестрой. Когда-то она давным-давно положила на Яндекс.Маркете себе духовку. Она ее положила, чтобы потом в дальнейшем, может быть, купить для своей квартиры, которую они здесь делают. И она смотрела периодически цену, и цены не росли. А у моей мамы сломалась духовка. И она спрашивает: скинь мне, пожалуйста, ссылку той духовки, которую ты выбрала. Я себе ее куплю, раз она такая недорогая. И в итоге, когда сестра скинула ссылку маме, оказалось, что у сестры просто не обновлялась цена, и ее духовка выросла в цене, по-моему, в 2 раза. По поводу стройматериалов. Слава богу, сейчас мы их не покупаем, но когда мы их покупали, в тот период времени, это где-то было в сентябре, октябре и так далее, до Нового года, плюс-минус мы покупали все, и даже ламинат как раз до Нового года мы успели купить. Даже в тот период времени, пока мы заходили в магазин и докупали какой-то из материалов, например, когда мы утепляли балкон, в этом ролике можете посмотреть, когда мы утепляли балкон, вот эти вот листы утеплителя дорожали по 30 рублей за одну штуку. И это проходило меньше недели или 2. Подумала, на этом не буду останавливаться, и пошла в строительный магазин. Будем сравнивать цены. Еще хотела уточнить. Цены я смотрю сейчас в Москве, и если цены будут отличаться в Туле, я их продублирую, через сайт посмотрю, потому что, оказывается, цены в зависимости от региона тоже могут меняться. И поэтому, если разница будет, вы ее будете видеть на экране. Ну и что нам далеко ходить, давайте посмотрим стройматериалы. Начнем мы все с того же утеплителя и посмотрим, сколько он стоит. Я уже здесь чуть-чуть походила, поискала его и на самом деле не нашла. Нашла только какую-то альтернативу. У качества нету аналогов, как-то называется. Не похоже, что это Технониколь, который у меня был, но по цене и на целый рубль подешевели. Ну что ж, мы нашли первое увеличение цены. Ну, скажем так, если честно, не очень большое. Этот гипсокартон мы купили за 459. Его я купила за 1294 рубля. Но это кардинально большая разница, вам не кажется ли? Это тот ОСБ, который мы резали в подъезде, потому что он не помещался в лифт. Итак, следующий лот.
который тоже меня расстраивает. Это грунт для обоев. Будет в следующем ролике, потому что стены просвечивали, и мне пришлось ее купить. И у нас она стоила 954 рубля. И здесь опять дешевле. Итак, я нашла дверь, но она чуть-чуть другая. У меня она все-таки со стеклом, чем здесь, но со стеклом, к сожалению, здесь уже, видимо, в наличии нету. И эти тоже на ликвидации, поэтому не знаю, насколько это справедливо будет оценивать. Но мои двери мне обошлись в 5700. Здесь 4600, но не знаю, как это оценивать. Это первое. И второе, опять же, если было бы стекло, возможно, было бы дороже. Материал, на который я полагалась, что вырастет в цене 100%, я его купила сильно заранее, он мне сильно мешал. Оказывается, в Москве стоит на несколько копеек дешевле. 2200, у меня она стоила 2250. Что ж вам сказать? Грустно. Наконец-то мы нашли то, что выросло в цене на целых 100 рублей. Это подложка, которая теперь стоит 750, а у меня, по-моему, она стоила 650. И мне нужно было их 11 штук. Это целых 1100 рублей. Эпопея с полами не заканчивается. Там у меня подорожало на целых 100 рублей, а здесь подешевело на целых 200 рублей. Ты не хочешь их купить, чтобы отвезти в Тулу? Нет? У тебя нет такого желания? Я бы покивал, здесь просто стап. У меня есть очень сильное желание купить это все здесь и отвезти прямо на электричке до Тулы. Это мой плинтус. И купила я его месяца 3-4 назад. Да нет, куда? Больше. Уже месяцев 5 назад. Что это? Что это? Как вы думаете, что? Мы прошли всего лишь 2 метра. И ровно этот же плинтус. Я не понимаю, в чем разница, почему там он дороже, но здесь он еще дешевле. То есть ровно такой же простой плинтус, который купила, как я, МДФ, белый, тоже 80 миллиметров, тоже 2,4 метра, ровно такой же, как лежит вот тут, рядом, но стоит дешевле. Когда мы только начинали покупать квартиру, я смотрела 2 года назад этот же ламинат, и стоил он 1300, сейчас он стоит 1000. Полностью совпадает название, полностью совпадает цвет. Вот они. Скорее всего, партия-то не совпадает, но они стоят опять на 100 рублей дешевле. На 100 рублей. На 100 рублей. Купила я их до Нового года. Полгода прошло. Полгода. А они подешевели. Чугунная ванна. Престиж. Ту, которую я покупала за 30 тысяч рублей. Сейчас стоит 39. Не знаю, эта разница перекроет ли всю остальную, где мы в минус ушли. Но не скажу, что приятно, но приятно. Наверное, вывод на данный момент, который я бы могла бы сказать, это то, что технику я бы покупала заранее, а вот стройматериалы, наверное, не обязательно. Но выводы делать вам. Если честно, немножко грустно от этого ролика. Буду его заканчивать.